Друзі, привіт! Сервантік на зв'язку. Зараз їду на адресу купувати предмети старовини і поділюся з вами, що мене там чекає. Усім приємного перегляду! Хто ще не підписан, обов'язково підпишись, протисни вподобаєчку і коментуй. Всім добра, погнали! Під'їжджаю на адресу, друзі. А людина вже чекає. Угу. Такі ми вказуємо частину ось. А це от те, що я приготовилася. Це нота радянська. Нота шек і до нього колонки будуть. робочий і все. Це все, це було, мабуть. Доброго дня, доброго. Магнитофон, uh -huh. uh -huh. uh -huh. uh -huh. а ты что, русский, украинский? Да, радянский тут даже, видите, А ну, это уже сучасный, это вы не берете, да? Нет, нет. Это вы не берете. Ну да, он в таком состоянии, конечно. Ну, ясно, что он уже очень давно не цей, я хочу, що... и вот еще пивмешка запчастей. Uh -huh. Да, Угу, і угу. ось і тут ще, ось, це, це, це все. я Це я Ці угу. свічки там і от, оце, це для розбортіровки. Е, поїзд і ось скло. Пані та чотири. Так, по мотоциклу, якщо вони проти, я пороблю фото зараз. пороблю фото. Поки хай стоит, и я вам, ну, постараюсь. Друзья, ну, вы сам, сами бачили той мотоцикл, э, ржавенький, иж планета. Может быть, кто-то из вас занимается такими мотоциклами, и кому-то что-то будет как донор полезно, или он, скорее, он целиком как донор будет полезен, обращайтесь, договоримся. Там еще мешочек, ну, я снял за запчасти на него, там какие-то рессоры, ну, то есть я не технарь, я не понимаю, я на технике чисто наездник, то есть вот этих всех нюансов там, знаю, что есть мотор, коробка и колеса. Больше, как бы я по технической части автомобилей, мотоциклов не силен. Так что обращайтесь, договоримся. Лучше, если вы живете в Борисполе или по Бориспольскому району, заберете, купите этот мотоцикл. Друзья, продал часики. Державная прикордонная служба. Так, не может сам сейчас закрытый. Зараз їду до годинкового майстра по справах та попрошу, щоб він зачини, зачинив їх. Не можу, щось я самостійно, дуже плотно закривається. Так, продав я їх на eBay. Це годинничок механіка. Думаю, тут механізм польотовський. Так, і продав я їх за 63 долари плюс 15 доларів доставка. Продав на eBay. Ось така приємна продажа. Також, друзі, зараз покажу, продав дві ракети. Це ночник, світильник, ночничок. Один красный, другой прозрачный. Этот я продал. Короче, общий чек тут в районе 250 долларов. Приятно то, что это купил на Etsy один покупатель. Я уже смогу сэкономить на доставке. То есть, если бы я отдельно их каждый отправлял, мне бы доставка обошлась в районе 30 долларов. А пара я отправлю в коробке, в принципе, за ту же сумму. Ну, плюс-минус, может, там на долларов 5 только будет дороже. Вот такая приятная продажа. Так, сейчас пойду до часовщика, пополирую. Тут у меня собралось такое количество командиров. Просто слегка поцарапанные стекла менять их ни к чему просто можно полирнуть вот даже ракетка есть это у меня командиры снайпер называются моделька довольно таки редкая эти часы я сам ношу так ну что ж идем тогда к часовщику покажу вам этот процесс так, вот такое количество у меня собралось объективов Helios. Helios и не только. Тоже, друзья, кому интересно, обращайтесь, договоримся. Тут у меня их больше 15 штук. Плюс есть вот такой Carl Zeiss. Есть объективчик хороший. Мир 1B. Обращайтесь. А на Violet я продал вот такой резачок. Это прибор, чтобы резать пленку. Видите? Вот такой приборчик. Так. И также на Виолите продал часы Витязь. лот из четырех будильничков за 300 гривен. Уйти, допустим, пограничники. Вот, бачите, такие вони подряпані, мутні. И зараз покажу, какие вони будут после полировки. Так, вот такая красота. Виходить, бачите як виглядає одразу крутезно? Скло одразу змінює. Внішній вид. Така краса. Отак вот виглядять часи. после шлифовки. Вот такой товарный вид они приобретают. Многие, опять же, тут часы не рабочие. Не многие, они все нуждаются в ремонте. Абсолютно все. Ну вы уже в курсе, да? Я их ремонтирую по факту продажи. И может быть для кого-то это покажется сильно рискованным или странным. У меня такая стратегия работы, и я ее считаю для себя наиболее эффективной и целесообразной. Вот смотрите, тут у меня 7 часов какие-то из них вообще никогда не продадутся. И сейчас их мне сделать, мне надо будет наперед выложить 2000 гривен. Некоторые продадутся через там, несколько лет, через три года. И скорее всего, через три года их придется мне опять обслуживать. Если механизм не будет заводиться на протяжении трех лет, будет просто лежать, он опять выйдет из строя и работать корректно он уже не будет. Вот такая стратегия у меня. У меня более 200 наручных часов на продаже. И процентов 90 из них нуждаются в ремонте. И ремонтировать я их буду только по факту продажи. Для себя считаю, опять же, наиболее эффективной стратегией продажи часов. В часовщиках своих я уверен. Как-то так. Понятно, если у кого там 10-20 часов на продаже, может и есть смысл там ремонтировать. Но опять же, я не соглашусь, потому что многие часы, они никогда не продадутся. Так какой смысл их ремонтировать? Также шлифанул свои часики. Тут у меня на 2 часа была такая потертость, царапина несколько мелких царапин и видите я их убрал эти часики мне нравятся самому если я их и буду продавать то ценник будет высокий интересная модель встречается не почему называются снайпер модель называют в простонародье так скажем потому что циферблат на циферблаты на циферблате изображен прицел продав наибой кельце женочая чьи унисекс ну такая форма тут однозначно не скажешь в принципе так, и зараз и человеки э, використовують. Такие прекрасы, Не знаю, вам как? Ты вносил, Димон, такое? Я? В носу. Как у знаешь? Да, и в пупке. Ну, в общем, тем не менее, друзья, вот продали его за 20 долларов. Смотрите, 20 долларов плюс 9,50 доставочка. Продали в Соединенные Штаты. В принципе, оно за 35 стояло, плюс доставка. Ну, человек предложил 20. А у меня на этом eBay недавно был кейс. Вот, я принял предложение даже ради продажи, чтобы э -э, потихонечку расшевелить аккаунт. Упаковали две ракеты. Зараз буду отправлять на почту. Для своей любимой жены жарю картошечку без преувеличений в моем исполнении это блюдо просто превосходно. Друзья, балуйте своих женщин, но не часто ешьте такую еду. Мы такое кушаем редко, но иногда хочется себя побаловать. Всем приятного аппетита! Так, друзья, обязательно подпишитесь на канал, кто этого еще не сделал. И... Также хочу сказать, что на этой неделе, в воскресенье, мы будем ехать торговать на слет. Все-таки решил я поторговать на слете, вместо барахолки поеду на слет, потому что есть у меня монеты, и на прошлой барахолке к ним интереса фактически не было. В Низельбере монеты, ну так скажем, в нержавейке, в простом сплаве, в неблагородном металле, их еще покупали, а вот к серебру вообще не было никакого интереса. Ну, либо же был, но люди хотят купить их по цене лома. Так что поеду на слет, постараюсь там поторговать. Ну, еще, естественно, с собой товар буду брать. Но на слет, в принципе, товара я буду брать значительно меньше, чем на барахолку. Кто ездит на слет, рад буду всем увидеться, пообщаться. Также, друзья, выйдет видео со слета. Прошу поддержать просмотром, комментарием вашей активности. Для меня это очень важно. Всем добра, слава Богу, слава Украине и велика подяка нашим захисникам. Сервантик. Сервантик, остановись. Друзья, Я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А от перелік речей, які я купую.